и в кидание готовится. И мы поехали. Вратаря заменили на полевого гравца Юнис. Смотрим уважно. Переход лыня. Ну и сирена раньше, сирена раньше. Нет, не зараховывается гол. 3-2 маяк перемагает. Остаточный рахунок. Остаточный рахунок 3-2. Такие все-таки маяк. Вот ваши все прогнозы, дорогие наши глядачи, зрители. Это просто супер. Интересная игра, не правда ли? Что скажете? 3-2. Перша гра, перша кола Маяк и юнис. Рука стыскания заслуженная, причем все-таки я так оцениваю. Ну, кайти, благодарю вас, благодарю, Тайти, благодарю за красивые отзывы, приятные, дуже приемные. Класс игра. Так, следующая игра, ну так, кто спрашивает, э, э, среда и пятница игры. Мечная лига и молодежная, ну давайте все-таки доживем и... Афиша анонс Витгаришка Facebook и тут же на страничке Андрея Ирешек. Вот так. Матрос, благодарю вас также за комментарии. Интересно, класс, да, вот как будто действительно. Но ну, это и профессионалы все-таки я называю так. А там вы как хотите, аматоры, любители. Для меня, для нас с Валентиновичем, это профессионалы, правда, Валентин? Правда, относятся к делу серьезно. И Денис вот сейчас. А, -класс. Это Денис. Да. А кто серьезно относится, вот четко, те профессионалы и умеют, знают, понимают. Все хорошо. Да, Ольга, так, ну, все тогда на этом. Что еще? 22.33. Даже раньше чуть-чуть закончили, Валентинович. Благодарю вас. Быстрее за играйте. помощь, Валентинович. Молодцы.